я вас приветствую. Сегодня мы готовили лагман из российских продуктов. Что с этого у нас получилось, мы сейчас посмотрим. Давайте вот аджику. У меня нет пока домашней, называется лайджант. Кто жил в Узбекистане, они знают, что это такое. Сначала мы... идеально. Обожаю лагманчик. Мне кажется, с ложкой вкуснее будет. С вилкой что-то неудобно. О. Кто не хочет заморачиваться домашней лапшой, можно делать без макарон, спагетти, которые у вас есть дома. Или купить специальную лапшу, уже готовую. Продаются в каждом магазине. Люблю лагман. Скажу, приятного аппетита всем, кто сейчас ест. Ставьте лайки, балайки. Подписывайтесь на канал. Мне будет очень приятно. И YouTube это очень понравится. Все. Всем хорошего настроения и вкусно покушать.